Пойдем со мной. Я ухожу прочь от шума и толкотни. Я ищу умиротворение. Я всегда с тобой, любимый. Осознаю, что мое тело — космический корабль, а сам я — маленькая светящаяся частица. Пилот, затерявшийся в безграничности галактик. Не волнуйся, успокойся, я с тобой. Безграничность мироздания — всего лишь вспышка света в памяти твоей. Думал ли я когда-нибудь, что свобода в ограничениях? Нет. Это как перебороть себя и встать рано утром и ощутить дыхание Вселенной. Отказываясь от временного, ты обретаешь нескончаемое наслаждение. Взамен ты получаешь силу. Главное, не присваивать ее себе. Она не твоя. Просто ощущая ее внутри, ты не будешь знать ни потерь, ни поражений. Хватит работать на батарейках. Я подключаюсь к бесперебойному питанию. Мы вышли из ничто. Мы были там, где все уже сбылось. И единственное, что представляет ценность, это любовь в объятиях памяти. Что-то внутри, такое светлое и теплое, заставляет меня говорить. Я буду петь этим светом, пропуская его сквозь все вокруг. Петь о том, что смерти нет. Это всего лишь переход из одного состояния в другое. И нет ничего случайного. Люди, вам дан величайший шанс. Человеческая жизнь — это возможность возвысить свое сознание. Не тратьте ее на бездомные развлечения. Я так стараюсь подбирать животворные слова и вкладывать в них всю свою внутреннюю силу. Ведь слово — действие, движение энергии в человеке. В каждом моем слове — любовь. Радуйтесь, будьте счастливы. Давайте подчиним свою жизнь высшей цели и обретем видение, чистое, свободные от лжи, жадности, гнева. Мы увидим, что величие миров — лишь искры его сияния. Мы любим только тогда, когда любим. И когда любим, то любим все, что есть. А если выбираем и любим только избранных, как цветы. Одни растут среди пыли и асфальта и стараются быть на них похожими. Они даже не стремятся узнать, что такое ласка солнца и свежесть дождя. Они увядают незрелыми бутонами. А до других дотягиваются лучи светлой энергии. И сами они стремятся ввысь и распускаются, раскрывают все свои возможности, начинают благоухать. Их речь — патока разума, глаза — прозрачные озера нежности, движение — грация созидания, а улыбки — безмятежность. Пчелы разносят этот нектар по бескрайним полям, и один цветок проявляется в нескончаемом множестве. Я видел таких. Эти небесные цветы никогда не вянут. И все эти создания сути уникальны, удивительны, по-своему прекрасны и одинаковы.
любимы. Скажи мне, как в саже равнодушия найти светлую искру? Как улыбнуться, когда сердце застилает обида? Как жить ради кого-то, забыв о своем благополучии? Как отдавать, не прося ничего взамен? Как научиться быть благодарным и ценить добро, которое тебе делают? Ты знаешь ответ? Скажи. Любовь – это состояние, в котором просыпаются новые возможности и память. Любовь – это то, что помогает помнить, кто ты. Открывает новые горизонты в понимании иллюзорности миров. И это дает понимание сотворения миров и новых реальностей. И тогда мы видим весь этот мир прекрасным, здоровым и гармоничным. Потому что можем смотреть на частности с позиции вечности. Только глобальный взгляд на локальный момент позволяет видеть смысл и гармонию в происходящем. Созидать, учитывая все, что есть, и бесконфликтно вписывать свое создание в общую картину всего, что есть. Родной мой, любимый, достаточно просто перестать бояться, что это нереально или невозможно. Осознанно победивший страх смерти становится бессмертным. Осознанно победивший страх жизни обретает себя в вечности. Это и есть состояние сознания Творца, сотворившего все миры. Мы с тобой нерукотворны. Нас нельзя пустить на конвейер. Один художник потусторонний по творению нас рассеял. Мой вопрос отзовется эхом. Как домой можно вернуться? На равнинах и в прозрачных реках нити жизни внезапно рвутся. У нас есть сила и земная немощь, есть Бог, который просто играет. Есть нектар и ядовитая щелочь, душа, что себя забывает. Спутник ум, то ли друг, то ли демон, звук любви в поднебесье сердца. Ключ к дверям, что давно потерян, смесь кунжута и красного перца. Влекут за собою пустышки. Как-то плохо все это пахнет, ведь мы пришельцы из другого мира. Там цветы никогда не чахнут и не давит пространство эфира. Воздух бывает свежим перед восходом солнца. Я люблю тебя, милый ангел, во мне времени, вне пространства. Я тепло твое сохраняю, аромат любви в памяти твоей храню. И сознание раскрывая, за все благодарю. Мы пришли сюда из мира иного, но это не повод отсюда уйти. Это лишь повод найти другого состояния любви. Я храню твое тепло в себе. Найди себя, и ты найдешь меня. Аромат любви, который помнишь ты, это я. Thank you.
Thank you.